Значит, есть такой проект, он называется «Без границ кутюр». У него есть полное длинное название «Без границ кутюр Fashion and Accessory Award». Я думаю, что вот сидящая здесь Яна Урусова, которая директор этого проекта, и которая к нам сегодня пришла, и которой я с удовольствием предоставлю слово в конце, должна мной гордиться, потому что она вбивала в меня это правильное название 2 года. Значит, проект «Без границ» занимается неочевидными вещами. Легче всего сказать, что он занимается только поддержкой дизайнеров, которые создают одежду для инвалидов. Почему это важно? Вот про это я буду 30 минут говорить. 20. На самом деле история сложнее. Проект «Без границ» занимается тем, что пытается изменить социальные парадигмы, связанные с инвалидностью в российском обществе. Звучит это гораздо громче, чем это возможно сделать. Понятно, что изменить социальные парадигмы чего-нибудь в обществе – титаническая задача, и одному проекту это не под силу. Но, к счастью, мы не одни, во-первых. То, что мы делаем своими силами. У нас есть волонтеры, у нас есть партнеры, у нас есть добровольцы. И некоторым образом вот теперь у нас есть вы, потому что вы будете людьми, которые, какое бы мнение у вас ни сложилось, по крайней мере, готовы выслушать то, что нам кажется важным сказать. И это большая поддержка для нас, потому что проект довольно тяжелый, и эмоционально тяжелый, и организационно тяжелый. Но кроме того, он, безусловно, безумно вдохновляющий. Он действительно дает ощущение, что и мы делаем что-то осмысленное, и что некоторые вещи могут меняться. Я начну вот с чего. Правильное выражение, которым мы обычно пользуемся, одежда для людей с особенностями строения тела. Оно связано не только с политкорректностью, оно связано с тем, что очень помогает понять некоторую вещь. Нет людей без особенностей строения тела. Каждый из вас сегодня утром как-то одевался, что-то надевал. И понятно, что вещи, которые оказались в вашем гардеробе, оказались там не случайно. Они оказались там, потому что у вас есть представление о том, что у каждого из нас представление, что ему можно носить, а что нельзя. Это связано с его ростом, фигурой, вопросами удобства. У кого-то от высоких каблуков болит спина, у кого-то от тяжелой кожаной куртки болят плечи, у кого-то наоборот, кому-то наоборот нужно чувствовать, что на нем надето что-нибудь, у чего есть вес, он не любит легкие вещи. Нет человека, чье тело не попадает в категорию особенностей строения. Просто есть такой, если представлять себе это правильно, и мне кажется, это очень правильно себе представлять, мы говорим не про или-или, мы говорим не про людей с инвалидностью, у которых есть особенности, и всех остальных, у которых нет особенностей. Мы говорим применительно к одежде и к тому, какая одежда существует на массовом рынке. А некоторые, как всегда это бывает, гаусиане, если кто не помнит этого слова из школы, это такая кривая, у которой сначала есть хвост, это удав, проглотивший слона, это гаусиана, это у которой есть хвост, потом есть такая горка, потом опять есть хвост. Гаусиана обычно говорит нам статистически, как много чего-нибудь есть. Если представить себе, что вот это количество, она говорит нам, есть какое-то количество людей, которым подходит вся одежда, потом есть разное количество людей, которым подходит разная одежда и стандартная, а потом есть какое-то количество людей, которым стандартная одежда не подходит вообще. Первых меньше, вторых меньше. Мы все где-то обычно посередине, но там нет такого, чтобы одни налево, другие направо. Это очень важно помнить, и очень важно помнить об этом, когда я буду говорить про некоторую штуку, которая называется универсальный дизайн. Но я хочу заметить, что вот 4 примера, которые я привела здесь, среди них есть, безусловно, вот мы видим, среди них есть взятая мной фотография некоторой известной модели, и когда мы смотрим на нее, мы понимаем, что не то, чтобы этому человеку было просто одеваться на самом деле. Я разговаривала много с моделями и на показах, и со своими подругами, и даже те люди, про которых мы думаем, что вся индустрия работает на них,
Это не так-то просто. Они на самом деле не то, чтобы были плоскими двумерными эскизами. Есть вещи, которые им не идут, есть вещи, которые на них не садятся. Есть вещи, которые им тяжело носить. Нет человека, даже человека, который кажется нам идеалом с точки зрения современной индустрии, у которого не было бы особенностей строения тела. Есть еще один важный момент, про который мы забываем очень часто. Вообще-то наше тело меняется и имеет особенности в разные моменты жизни. Девочкам понятно, когда речь идет про беременность, но понятно, что как только мы ломаем ногу, а все что-нибудь когда-нибудь ломают, руку, ногу, некоторые спину, мы становимся людьми с особенностями строения тела. Например, на нас перестают надеваться любые джинсы, потому что их нельзя протащить через вот эту вот хрень. У меня почему-то только слово на английском, через гипс. Мы становимся людьми с особенностями строения тела по мере того, как стареем. Это не вопрос того, сколько мы занимаемся спортом. Наше тело физически меняется, хотим мы этого или нет. Например, мы начинаем сутулиться за счет того, что у нас сокращаются межпозвоночные расстояния. Так или иначе, мы оказываемся людьми с особенностями строения тела в разные периоды жизни. И об этом тоже очень важно помнить. Когда мы говорим об инвалидности, есть острое желание, это чисто человеческое, и мне даже кажется, что это антропологическая, биологическая потребность, отстраниться и сказать себе, что нужды этих людей и мои нужды никак не связаны. Они связаны ого-го. Они связаны хотя бы потому, что никто из нас не оказывается однозначно здоровым или однозначно больным, измененным, не таким в каждый момент жизни. И почти все, что я буду говорить, даже о людях с одной рукой, можно примерить на себя. У нас у всех бывали травмы, ожоги, то все. Мы все можем понять, что такое невозможность застегнуть пуговицы одной рукой. Теперь просто надо будет представлять себе, что это, например, навсегда. Но примерить на себя можно почти любую ситуацию. Когда мы говорим о людях с особенностями строения тела, о тех людях, которые мы считаем инвалидами, то есть которых социальная система считает инвалидами, предположим, мы интуитивно понимаем, о чем речь. Да? Человек, который не может ходить ногами, например, человек с одной рукой. Когда я сейчас не буду проделывать этот трюк, но когда я спрашиваю своих студентов, сколько таких людей, навскидку, они называют разные числа, 1%, каждый сотый. Это 10%. Иными словами, это каждый 10-й человек на земном шаре, каждый 10-й. Эту цифру немножко трудно воспринять, а когда вспоминаешь, в нее немножко трудно поверить. Попробуйте в это поверить. Каждый 10-й человек на 9 человек, которые могут носить обычную одежду, приходится один, у которого с этим трудности. Это огромное количество. И здесь я хочу сделать такую мысленную заметочку, к которой я потом вернусь. Это огромный рынок. Огромный рынок – это по-настоящему важно. Я как-то буду рассказывать, почему. А вот вторая цифра, которая интересует меня гораздо больше и которую я хочу предложить вам, если можно, угадать, что это за цифра. Это не очень сложно. 8 лет жизни относятся к чему? Нет. Каждый из нас проводит в состоянии инвалидности 8 лет жизни. Если мы живем в среднем 70 лет, 8 лет суммарно мы будем находиться в состоянии, когда наше тело требует особой помощи, когда мы по разным категориям оказываемся инвалидами, по тем же категориям, по которым эти люди попадают в 10%. Я говорю не только о сломанных ногах, я говорю о периодах, когда мы болеем и испытываем слабость. Я говорю о том, что всех нас ждет в старости, и, безусловно, если мы продолжим жить так долго, как сейчас, если не дольше, то эта цифра будет возрастать. Последние годы нашей жизни мы не будем заниматься биатлоном, это 100%. Мы будем живы и с Божьей помощью бодры, но физически мы будем не в порядке с большой вероятностью. Когда мы говорим о специфической одежде для людей с особыми потребностями, я в какой-то момент построила график тех характеристик, которым эта одежда должна отвечать. Я про каждую из них буду говорить подробно. Я пока что хочу сказать несколько слов. Первое. Самый простой и очевидной вещью, которую кажется легче всего понять, я специально поместила ее вниз, чтобы она не отвлекала много внимания. Это функциональность. Очень просто понять. Если у человека одна рука, если у женщины одна рука, она не может застегнуть лифчик на спине. То есть может, но это
тяжелая акробатическая работа, бессмысленная. Я думаю, что любая девочка... я предлагаю вам другой эксперимент. Я думаю, что любая девочка может представить себе сейчас, как она пытается застегнуть лифчик на спине. Любой мальчик одной рукой. Мальчик может попытаться представить себе, как он пытается расстегнуть лифчик на спине одной рукой. Это тоже такое себе упражнение. Функциональность легче всего себе представить. Легче всего себе представить, что такое трудно надеть брюки на недвигающиеся ноги. Да? Понятно, что когда речь идет о теме удобства, представить это немножко труднее. Это не только удобство надевания, снимания. Я сейчас буду показывать примеры. Есть вещи, про которые мы не думаем. Например, что такое удобство для человека, который сидит постоянно, сидит 24 часа в сутки, кроме периодов, когда он спит, да? Это другая логика. Например, мы ведь все время меняем положение тела, и поэтому мы не чувствуем... Прислушайтесь сейчас к своему телу на секунду. Я гарантирую, что вам что-нибудь где-нибудь давит или что-нибудь где-нибудь чешется. Но поскольку мы бесконечно, не чувствуя этого, меняем положение тела, мы подстраиваемся под этот дискомфорт. Мы каждую секунду чуть-чуть меняем положение тела, чтобы складки одежды располагались иначе, чтобы швы располагались иначе. Представьте себе, что вы не можете этого сделать. Удобство – это более сложная вещь, чем легко надеть. Одна вещь, о которой почти никто не думает, прежде чем заходит этот разговор, это безопасность одежды для инвалидов. Я говорю сейчас не только о том, что эти вещи, например, должны не путаться в ногах у человека с ДЦП, потому что каждый шаг и так дается им тяжело, и каждый шаг для него довольно непредсказуем. Неправильно сконструированные штанины – это штанины, за которые он цепляется и падает. Это такая известная проблема. Но это и безопасность другого рода. Это безопасность тканей для кожи, там, где есть риск пролежней, например. Прежде всего, легче всего, на первый взгляд, говорить об эстетике, о том, как одежда выглядит. Мы привыкли исходить из простой формулы, которую нам всем вбивают с детства в голову. Хорошо подобранная одежда подчеркивает достоинство, скрывает недостатки. Это хорошая формула для некоторых ситуаций. Смотрите, справа, если кто узнал, это актриса Эми Муллинс. Она такой вообще некоторым образом прототип успешного человека с инвалидностью. Да, она известная голливудская актриса, она модель. Она красивая женщина, это важно для медиа, да, ее удобно и легко показывать. С ней работают многие известные дизайнеры, и в частности, у нее есть коллекция ног. У нее нет ног ниже колена. У нее есть знаменитая коллекция ног, например, часть этих ног создал Александр Маккуин. И вот, значит, одна из пар этих ног, это деревянные ноги от Маккуина, и она много там фотографирует с ними, рассказывает про них, это большая история. Женщина, которая находится слева, с Божьей помощью абсолютно здорова, она крупнее, чем принято полагать по стандартам, формальным стандартам сегодняшней красоты. Она, безусловно, очень красивая женщина. Я говорю это не из вежливости, а честно делюсь мнением. Но вот мы видим две истории, которые невозможно построить как одну целую. То есть можно, конечно, говорить, что это две истории про подчеркнуть достоинство и скрыть недостатки, но это будет нечестно. Во-первых, Эми Муллинс не может скрыть недостатки. У нее нет ног. Это довольно трудно скрыть. То есть это можно скрыть длинной юбкой, но ходить-то как-то надо. Это не работает так просто. С другой стороны, мы видим, что вот эти замечательные протезы, которые она носит, сделаны так, чтобы подчеркнуть недостатки. Они демонстрируют, что у нее нет ног, они демонстрируют, что у нее искусственные ноги, и что эти ноги являются произведением искусства в свою очередь. Точно так же, прямо скажем, если бы девушка справа пыталась скрыть недостатки, ей бы пришлось никогда не выходить из дома. Она полнее, чем рекламный плакат. Мне кажется, что мне трудно говорить об этом как о недостатке, но поскольку мы говорим здесь про индустрию, а не про наше личное мнение, то понятно, что вот эта волшебная система подчеркнуть достоинство и скрыть недостатки, она не работала даже когда одежда была очень рестриктивной, даже когда были корсеты и подкладки и все остальное. Тем более она не работает сегодня со здоровыми людьми, тем более она не работает с людьми, у которых действительно есть проблемы с телом. Не попа больше, чем хотелось бы, а настоящие проблемы. Поэтому, когда мы говорим про эстетику одежды для инвалидов, мы говорим про гораздо более сложные вещи, чем вот эта вот байда. Я начну постепенно говорить про те 4 пункта, которые я описала, и пытаться объяснить, что каждый из них требует и почему мы в проекте «Без границ» стараемся поддерживать дизайнеров, которые занимаются созданием этих вещей. Легче всего догадаться по поводу вещи номер 1. Это белье на магнитах.
Это гениальная совершенно вещь. Ее начинают производить все чаще и чаще. Есть чувство, что она станет в какой-то момент стандартом индустрии по очень простой причине. 10%. 10% – это огромный рынок. Вещи, которые могут надеваться и на людей, которым это легко делать, и на людей, которым это делать сложно, обычно попадают в категорию, которая называется универсальный дизайн. Логика его очень проста. Давайте сделаем что-нибудь, что не надо было думать, для кого оно. У этого есть сложности. Например, большинство модных трендов не попадает под возможности универсального дизайна. Но есть вещи, которые отлично попадают. Белье на магнитах постепенно становится стандартом индустрии, с Божьей помощью станет. Мне кажется, что мы выиграем от этого абсолютно все. Смысл белья на магнитах заключается в том, что им легко пользоваться, если у тебя проблемы с пальцами, им легко пользоваться, если у тебя артрит, им легко пользоваться, если ты не можешь, если у тебя проблемы с мелкой моторикой, связанные с неврологическими заболеваниями. Хлопнуть по магниту легче, чем вдевать крючки в петли, безусловно. Вторая вещь, которая на маленькой девочке менее очевидна, это коллекция одного из победителей прошлогоднего конкурса «Без границ». Есть типовая проблема для людей с ДЦП. Им много типовых проблем, но одна из них – им трудно одеваться. Если кто-нибудь когда-нибудь одевал здорового ребенка, он понимает, что одеть ребенка – это вообще приключение. Здоровый ребенок не стоит ровно, процесс ему скучен, он пытается вырваться, он пытается крутиться, он вообще довольно мешает себе это делать. Теперь представьте себе, что ребенок очень хотел бы стоять ровно, но это невозможно. Значит, у нас есть дизайнер, который разработал коллекцию для детей с ДЦП. Она вся устроена одним и тем же способом. Она состоит, я упрощаю немножко, это понятно, она состоит из двух частей. Одну ты стелишь на кровать, кладешь ребенка, сверху кладешь вторую часть вещи и быстро ее застегиваешь и завязываешь. Самое ценное для нас было в этих вещах, и вот я возвращаюсь к теме эстетика против прагматики. По ним не видно, что это специальная одежда, по ним вообще ничего не видно. Это прекрасная, модная, яркая, красивая, удобная детская одежда. Я, к сожалению, не могу показать много картинок, но там есть штанишки, там есть комбинезоны, там есть что угодно. Эти вещи надеваются на ребенка с ДЦП за 60 секунд. И по ним не видно, что это вещи для ребенка с ДЦП. И, наконец, одна из наших моделей, это фотография нашего проекта «Инопланетники», когда мы фотографировали людей с инвалидностью и спрашивали, чего они хотят от жизни. Она очень красивая девочка, она молодая мама, она много работает, и у нее не двигаются ноги. Ее главная проблема с тем, что она не может надеть ничего через ноги. Мы с ней очень много разговаривали про ее гардероб, я ее расспрашивала. Все вещи, которые у нее есть, надеваются через голову. Ее это чудовищно раздражает. Ее чудовищно раздражает необходимость носить юбки, и у нее есть любимая шутка про то, что когда уже сделают брюки, которые надеваются через голову. Мы честно надеемся, что появится дизайнер, который сделает брюки, которые надеваются через голову. Все такие умные в этот момент, у каждого в голове есть такая идея, а давайте разрежем джинсы вот так по внутреннему шву, и тогда они будут надеваться через голову, потом застегиваться по внутреннему шву. Это прекрасно, но в этом невозможно сидеть, потому что вот эта пройма, когда шов и застежки идут по ней, это очень трет, и тем более это невозможно для человека, который не может менять положение тела. Но если кто-нибудь из вас сделает штаны, которые надеваются через голову, многие будут им благодарны. Есть другой тип прагматики, который понять труднее и конструировать для него труднее. Это связано с удобством ношения вещей. Пример номер 1. Брючки, которые там в углу. Это брючки для колясочника. Значит, в чем проблема? Любой из вас, кто сейчас в брюках, посмотрите вниз. Во-первых, вы видите, что они подъезжают вверх, да? Они подъезжают вверх, они делают еще одну очень неприятную вещь. Когда вы сидите, как только вы сели в джинсах, они начинают тянуть в бедре, вы вполне вот это чувствуете. Постепенно, по мере того, как вы сидите, вы, не замечая этого, поправляете ногу так, чтобы это натяжение кожи не приходилось на одну точку. Человек, который сидит в коляске, не может этого сделать, и просто свободные брюки не решают эту проблему, потому что они оказываются тогда смятыми внизу. Брюки для колясочников краятся так, чтобы нижняя внутренняя сторона была немножко уже, тут видно, да, чем внешняя, наоборот, чтобы внешняя сторона была немножко уже, чем внутренняя сторона, чтобы человек мог комфортно сесть и при этом нигде не натягивалась кожа. Есть базовые конструкции, но понятно, что дизайнеры работают там с разными вещами, и понятно, что эти базовые конструкции зависят от
сезона, материала и, в конце концов, того, почему человек оказался в коляске и как именно он сидит. Это очень разная история часто. Вторая вещь это вот черно-красное пальто. Это тоже пальто для колясочников. Значит, там есть такая постоянная тема, когда мы все, когда садимся, наша одежда собирается у нас вот здесь, на крестце. И понятно, что для нас это может быть неудобно, или одежда мнется, или мы все время стараемся подогнуть ее под себя, но это временная ситуация. Для человека, который сидит в коляске, она не только давит ему на позвоночник, она может вызвать пролежни, то есть это опасная история. Есть целая тема того, как скрыть пальто без задника. На этом месте всем хочется сказать, но можно так на любой одежде так вырезать полукруг. На самом деле нет. Смысл этой вещи в том, чтобы когда человек сидит, не было видно, что она особенная, чтобы он не чувствовал себя человеком, одетым в спецодежду. И крой этого пальто сделан так, что она садится по плечам, по талии и по бедрам впереди, как обычное пальто. Никто не знает, что у него происходит сзади. Очень сложная вещь, белое платье, которое наверху. Это тоже один из лауреатов нашего конкурса делал, одна из делала. Это целая коллекция для не просто колясочников, а колясочников с проблемами позвоночника. Понятно, что это люди, у которых очень часто позвоночник деформирован, иногда выгнут вперед, иногда вбок, иногда назад. Все эти вещи построены так, чтобы им, кроме того, что они построены там в пределах модного тренда, модных тканей, всего остального, они построены так, чтобы эти люди могли нормально сидеть. Когда эта девочка надевает платье, здесь, к сожалению, я не нашла фотографии, которая бы это хорошо показывала, оно длиннее впереди, чем сзади. Но кроме того, если бы это было платье, не скроенное под эту проблему, оно бы, смотрите, как оно сидит на ней, оно бы натягивалось в разные стороны. Оно сделано так, чтобы, по крайней мере, по плечам сидеть нормально. Это значит, что человек чувствует, что его лицо находится в адекватном обрамлении, в обрамлении красивой вещи, не говоря уже о том, что она удобная. Последний пример, он немножко футуристический, но кажется мне гениальным. Это есть очень много сейчас экспериментов с вещами, с тем, что называется экзоскелет. Экзо – это внешний. Экзоскелеты, например, у тараканов, да, тело, которое держится наружным каркасом. Есть много экспериментов с экзоскелетами, и есть разговор о том, считать это одеждой или приспособлением или инструментарием, но вот гениальный пример. Мы понимаем, что эта штука решает проблему с ношением сломанной руки на шее, которая вообще-то не только неудобная, некрасивая, раздражающая, но и довольно вредная история. Понятно, если что-нибудь, что давит вот на эти части шеи и плеч, это плохая история. Понятно, что эта конструкция может быть внешней или может быть, как здесь, вконструирована в костюм. Минус этой истории – конструировать это как каркас внутри костюма довольно дорогая идея, но делать это как внешнее приспособление – это, конечно, большое дело. Кроме того, конечно, экзоскелеты используются не только для того, чтобы не носить руку на шее, они используются, например, для того, чтобы держать ногу прямой, да, или чтобы иметь возможность перенести опору на ногу. Сейчас, вот недавно в новостях прошла поразительная, не поразительная, наверное, но поразительная для меня новость про то, что разработан военный экзоскелет, с которым солдат может поднять вес в 4 раза больше своего собственного. Вот когда я это говорю, наверное, становится понятно, зачем это нужно людям, которые, например, силой мышц не могут держать свое тело. Безопасность. Я немножко про это говорила, я хочу показать несколько примеров, что такое безопасность. Значит, смотрите, я говорила, вот здесь видно самый левый пример про безопасность сидения. Здесь очень интересная история, есть целая тема про широкие брюки и широкие юбки, у которых есть такая двойная проблема. Колясочникам обычно легче их носить, чем обтягивающую одежду, но они могут попадать в детали коляски, и это по-настоящему плохая, опасная история, учитывая, что человек не может, например, с коляской соскочить в нужный момент, да, если она падает. Здесь вот слева это крой, который сделан так, что брюки складываются только вперед, складка никогда не падает в бок. Это сделано за счет того, как лежат швы, как лежат плотные швы внизу штанины. Пример сверху про безопасность. Это известная такая вещь, которая называется колясочный чехол. Это чехол, в который удобно поставить ноги. Он отличается от пледа ровно тем, что он не только теплый, но и безопасный. Плед попадает в коляску, чехол не попадает в коляску. Мало того, у чехла есть еще одна важная функция. Про нее пишут, но редко говорят.
Он смягчает падение, если что. Он набит внутри мягким, он смягчает падение. Вещь, которая у нас вот там клетчатый костюм. Во-первых, можно посмотреть, как сделаны на нем штанины. Это тоже, значит, про попадание, не попадание в колеса. А во-вторых, это связано с тем, что люди, у которых ограничена подвижность, очень часто страдают от неожиданной для нас вещи. Мы все одеваемся слоями, особенно в сложном климате. Нам ничего не стоит легко, например, выбраться из рукавов куртки, потом надеть куртку, когда холодно, потом снять кофту, надеть куртку обратно, снять куртку. Для людей, у которых ограничена подвижность, каждая из этих вещей – это мучительное приключение, иногда болезненное. И вот этот костюм, среди прочего, позволяет одеваться слоями и снимать слои легко. Например, тут нет ничего, что нужно было бы снимать через голову. Эта вещь просто отстегивается на плече и вот так стягивается из себя, как кусок ткани. И, наконец, все разработки связанные, это огромная тема, разработки одежды, которые не мешают кровообращению. Когда мы ходим по duty-free и видим вот эти носочки, которые не давят на вены и все остальное, их разработка техническая начиналась как разработка для людей с проблемами кровообращения в ногах и колясниках. Потому что эти люди это не только вопрос удобства, они могут не чувствовать, что что-то не так, у них снижена чувствительность ног, и они могут не чувствовать до какого-то времени ни появления тромба, ни пережатой артерии, ничего. Поэтому огромная есть тема разработки материалов, которые одновременно не теряют форму и не давят на кожу. Есть еще одна тема, связанная с прагматикой вещи, это ее функциональность. С одной стороны, функциональность одежды для инвалида с точки зрения человеческих потребностей не отличается от нашей. Тепло, безопасность, эстетик. С другой стороны, говорят дизайнеры, хорошо, если мы уже разрабатываем вещи для людей с особенными потребностями, может, сама вещь может им что-нибудь дать. Мой любимый пример – это тоже один из лауреатов конкурса, вот там справа маленькая девочка слабовидящая, у нее это целая коллекция, где на детских платьях брайлем вышиты сказки по подолу. Слепой ребенок скучает не просто чаще, чем любой ребенок. Представьте себе, что современный ребенок, которому нельзя дать в зубы iPad, пока он ждет, например, на почте, когда вы оплачиваете свой ЖКХ. Занимать этого ребенка тяжелое дело. Игрушки для слабовидящих детей – сложная тема, они бывают громоздкими. Книжки для слабовидящих детей – хорошо, еще что-нибудь. Это платье является одновременно книжкой, и ребенок в любой момент может заняться чтением сказки. Слава богу, дети, как мы знаем, готовы слушать один рассказ по многу, а коллекция большая. Более смешная и забавная вещь – это розовый экзокорсет, который настоящий медицинский корсет, он просто сделан, значит, из материалов из силикона и пластика этого цвета. И понятная идея дизайнера, что раз уж человек вынужден носить эту штуку все время, почему бы не сделать ее как-нибудь полезной. Какая часть здесь функциональная, какая игровая, я толком не знаю, но идея кажется вполне разумной. Самый сложный пример – это пример, находящийся внизу. Это платье для слабослышащих. Оно сделано, как подумаешь, сравнительно просто. Вот эти штуки, в них встроены маленькие приборчики, которые воспринимают вибрацию из воздуха. Эти приборчики просто передают эту вибрацию на кожу. Смысл этого не в том, чтобы человек начал различать голос, он может читать по губам. Смысл – это обезопасить среду обитания. Например, человек, который не слышит сигнал автомобиля, не слышит приближающуюся опасность, не слышит, когда сзади на него что-нибудь падает. И вот эти штуки сообщают. В конце концов, он не слышит, когда к нему кто-нибудь подходит, и кто-нибудь может быть неприятным. Эти штуки сообщают, что появилась какая-то вибрация, вокруг происходит какое-то действие. И вот это серьезная вполне история. И, наконец, вещи, которые мы забываем, и которые, может быть, оказываются важнее, чем целый ряд прагматических соображений. Одежда, разработанная для людей с особенностями строения тела, это одежда, в которой они, насколько это возможно, адекватно себя чувствуют в общественной среде.
Это тяжелая тема. Насколько это возможно, не случайная оговорка. Это к вопросу про подчеркнуть достоинство и скрыть недостатки. Трудно скрыть, что человек в коляске, или трудно скрыть, что у тебя нет руки, например, да? Что на тебе черные очки, потому что ты ничего не видишь. Но можно создать ситуацию, когда, как и мы, эти люди чувствуют, что, по крайней мере, с точки зрения одежды, они окей. Мы требуем этого и от своей одежды тоже. Главный вопрос, который мы задаем, это не красиво ли, не идет ли, не модно ли. Вопрос, который мы задаем себе, первый, базовый, это адекватно ли это. Потому что в противном случае мы могли бы здесь сейчас находиться в идеально идущих нам, прекрасно подчеркивающих фигуру, в вечерних платьях. Есть причины, по которым мы этого не делаем. Мы хотим чувствовать себя адекватной ситуации. Вот эта одежда помогает нам чувствовать себя адекватной ситуацией. Мы видим, что вот эта кружевная силиконовая штука – это экзокорсет. Понятно, что невозможно сделать так, чтобы он выглядел как обыкновенное украшение, тем более в движении. Но можно сделать так, чтобы человек не таскал на себе черную или розовую омерзительную хрень. Девочка наверху, чемпионка России, девочка в красном, чемпионка России по бальным танцам в колясках. Есть такая дисциплина. Это одно из ее танцевальных платьев, разработанное для нее одним из наших же, по-моему, дизайнеров. И здесь очень-очень-очень много деталей, связанных с ее безопасностью, безусловно, потому что движение, то все, 5-10, это вообще не безопасный спорт. Но, среди прочего, это платье скроено так, что при ее очень сложном устройстве позвоночника она выглядит просто женщиной в вечернем платье, сидящей в коляске. Очень важный момент для меня – это возможность превращать тяжелую ситуацию по желанию самого человека, превращать тяжелую ситуацию в ситуацию, в которой есть место иронии и самоиронии. Эти гениальные совершенно штуки позволяют тебе не просто выбрать, как ты носишь свою руку, а выбрать конкретную причину того, что с тобой произошло. Это ужасно мило, потому что позволяет иначе вести разговор о травме, когда тебя спрашивают, что это позволяет начать разговор о травме с шутки. Каждый, кто когда-нибудь ломал руку, понимает, что ему надоедает довольно быстро сочувствующие взгляды. Вот это гарантирует, что сначала тебе улыбнутся, а потом уже как пойдет. И, наконец, футболочка, которая снизу, кажется мне важной для нашего разговора в целом. Написано на ней «Вот так выглядит человек с инвалидностью». Это футболочка с некоторого марша, посвященного теме видимости и невидимости инвалидов в обществе, посвященного теме того, что очень многие частные лица, то есть мы, очень многие социальные институции, очень многие представители прессы говорят, что они не готовы работать с темой инвалидности, потому что это некрасиво, потому что хочется отвести глаза, потому что на это неприятно смотреть. Люди с инвалидностью бывают очень разные. Мы сейчас делаем проект, который называется «Акрополь», который ровно про это, про как выглядит человеческое тело с инвалидностью, очень разные. Но среди прочего они раздавали вот эти футболочки, и не надо считать, что эти футболочки были надеты только на, это просто рекламная фотография, только на людей, которые, понятно, что, несмотря на инвалидность, большую часть своего времени проводят, занимаясь спортом. Гораздо большее впечатление эта футболка производит на человеке с сильнейшим сколиозом, сидящим в коляске, потому что тогда она говорит совсем другие вещи. Она говорит, да, так выглядит человек с инвалидностью, и что теперь? Это кажется мне важным сообщением, к которому сейчас попытаюсь вернуться. Есть вся огромная тема про видимость и невидимость инвалидов. То, ради чего мы делаем не только, например, проекты, связанные с одеждой, но и проекты, связанные, вот как сейчас, с фотографией или там с культурным контекстом. Одна из проблем людей с инвалидностью – они оказываются невидимыми. Невидимыми я имею в виду не социально не считающимися, а невидимыми глазами. Это биологическое желание отвести глаза от человека с инвалидностью. У него может быть 1000 причин. Мы делали опросы, мы делали про это статьи. Одни говорят, я не хочу смущать его. Вспомните одну важную вещь. Когда мы маленькие, мы ведем себя совершенно иначе. Мы вообще-то разглядываем людей с инвалидностью. Да? Мы пытаемся подойти, иногда даже потрогать. Нам говорят, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо. И у этого «не надо» есть интересная история. Во-первых, мы пытаемся их разглядывать, потому что
есть биологические механизмы, которые говорят нам, к какой болезни безопасно прикасаться, к какой небезопасно. Естественно, они не абсолютно, иначе бы мы никогда не болели. Да? Но мы, например, понимаем, когда мы дети, что потрогать культи не заразишься. Это очень ясно. Нам говорят «не надо» по нескольким причинам. Одна причина – не смущать человека. Вторая причина – историческая. Она связана с тем, что чаще всего человек, получивший травму, ставший инвалидом, за очень короткий срок становился социально неадаптированным. Он терял работу, он часто терял семью. Вообще-то, как мы знаем, еще в Советском Союзе после войны, и сейчас, в общем, очень часто, я не говорю даже про средние века, человек, потерявший руку, в течение года оказывался на улице. Буквально. Это связано не только с тем, что он не мог работать двумя руками, это связано с травмой, болью, посттравматическим синдромом. Но так или иначе, когда нам говорили «не подходи к этому человеку», то, что этот человек выглядел социально неадаптированным, это не случайность. И наши родители, правда, не хотели, чтобы мы с ним общались. Третья причина, по которой это говорят, у людей есть чувство, что трагедией можно заразиться. Есть это такая аберрация сознания, она известна. Недавно был поставлен где-то в Штатах очень важный эксперимент. Девочка, одна из научных ассистенток, работавших на этом эксперименте, ездила в метро, они какое-то время фиксировали, как часто люди садятся на свободное сиденье рядом с ней, а потом сделали ей грим, на котором она не выглядела инвалидом. Они сделали грим, на котором она выглядела просто очень некрасиво. Они добавили на лицо шрамы, бородавки, изменили цвет кожи на неровный. Рядом с ней перестали садиться. Это кажется абсолютным абсурдом, но мы делаем это бессознательно, как животное, которое держится от болезни подальше, от плохого подальше. Это известная аберрация сознания. Мы приписываем плохие качества тому, что плохо выглядит. Видимость и невидимость инвалидов – это очень сложная и очень большая тема. Изначально мы предполагаем, что эти люди, например, хотели бы выглядеть как все. То есть, что мечта их, например, это не выделяться. Может быть, для многих да, но есть и совершенно другая логика. Недаром есть целая известная тема, когда появилась такая штука, которая называется, я не знаю на русском, на английском называется Cochlean, с буквой H в середине. Это такой имплант, который можно ставить в мозг, и слабослышащий человек начинает слышать почти адекватно, но при некоторых вариантах. И вдруг выяснилось, что огромное количество слабослышащих людей не хотят этого делать и противятся тому, чтобы это предлагали их детям, потому что у них есть своя культура, у них есть свой язык, у них есть свой театр, у них есть свой мир. Почему их должны адаптировать в какой-нибудь другой? Предположение, что поголовно все хотят оказаться как все, всегда неправильное. Но еще острее, мне кажется, неправильным предположение, в котором человеку постоянно транслируется, что он должен ради нашего и своего комфорта скрывать то, как его тело устроено. Мы знаем, что не применительно к инвалидности, а применительно к другим социальным группам, эта тема давно умерла или умирает. Я говорю сейчас не только о, вопросах самых понятных, вопросах веса, да? Но мы помним, например, что еще в 60-е годы существовало выражение «to pass for white», «выдать себя за белого», когда считалось огромным преимуществом для афроамериканцев такой цвет кожи, при котором ты выглядишь просто загорелым белым человеком. Это была огромная тема и довольно болезненная, когда действительно люди были готовы на все, чтобы выглядеть как majority, как большая часть населения, как привилегированная часть населения. Наступает какой-то момент, когда люди с инвалидностью тоже начинают задаваться вопросом, почему, собственно, мое тело должно быть адаптировано под другие эстетические стандарты. Это очень сложная тема, и понятно, что этот разговор может быть бесконечным. Он захватывающе интересный, как любой разговор о том, каким способом человек конструирует свою идентичность, как он отвечает на вопрос «кто я?» и где это «я» заканчивается, и начинаются мои усилия по общественной адаптации, по построению «мы». Но вот два примера, которые я очень люблю. Один пример – это человек, создающий украшения слева для людей с деформированными конечностями, которые никаким образом не скрывают это, а подчеркивают и используют эту структуру. Второй пример – это очень известная
модель, которая принципиально никогда не скрывает, что у нее нет одной руки, никогда не носит протез. Протез, в смысле, в ее случае не подвижный протез, а имитационный протез. И, например, как-то есть очень известная ее фотосессия, устроена вот так, где у нее скрыта здоровая рука рукавом, но открыто плечо там, где руки нет. Вот теперь я хочу еще раз показать эту схему и сказать одну важную вещь. Эти вещи полностью связаны между собой. Нет такой темы внутри этих 4, которая бы не касалась всех остальных, и мне бы хотелось показать, среди прочего, один важный момент. Я хочу сказать, что тема достоинства недаром связана со всеми остальными. Это не из политкорректных соображений, это сугубо прагматика. Если человеку удобно в одежде, у него меняется пластика. У него пластика гораздо более уверенного в себе, спокойного человека. Если одежда оказывается функциональной, у него меньше ограничений касательно того, что он может или не может делать в общей среде. Он реже оказывается в унизительных ситуациях, когда ему нужна посторонняя помощь или когда он оказывается беспомощным вообще. И, безусловно, достоинство и безопасность связаны между собой напрямую, потому что любой из нас, как только попадает в небезопасную ситуацию, чувствует себя как куском чего-нибудь. Но уж, безусловно, не человеком, и это тем более распространяется на людей, которые чувствительны к своему телу. Я хочу сказать, что когда мы говорим про тему мужества, я старательно обходила конкретно разговор о том, о каком мужестве идет речь, потому что подразумевается, что тема инвалидности у нее вообще есть такой двойной ореол. Ореол слабости, ореол мужества. Ореол слабости навязанный, а ореол мужества связанный с тем, что вот же человек как-то справляется со своими проблемами. Применительно к одежде для людей с особенностями строения тела история сложнее. Во-первых, есть мужество тех, кто... Есть мужество самих инвалидов. Есть мужество тех, кто готов и желает, несмотря на свою физическую ситуацию, быть достойно одетым. Это не очевидная история. Поверьте, у этих людей такое же желание спрятаться, как у всех нас. Я вернусь к старой теме. Кому когда-нибудь приходилось носить воротник на шее, ты входишь в вагон метро, у тебя впечатление, что весь вагон смотрит на тебя. Теперь представьте себе, что ваши проблемы серьезнее, чем воротник на шее. Готовность быть хорошо одетым – это готовность та самая, быть видимым, вопреки тому, что общество не хочет тебя видеть. И это безусловное мужество. Мужество для человека с ДЦП – поехать покупать себе одежду в обычный магазин, и мы видели, как это устроено. Есть мужество дизайнеров, и это не только мужество работать с тяжелой темой, это мужество профессиональное. Сейчас на Западе легче говорить об одежде для инвалидов, чем было 5 лет назад, чем было 20 лет назад вообще не о чем было говорить, называлась медицинская одежда. Но по мере того, как удлиняется срок нашей жизни, и по мере того, как нас все лучше лечат, и это важный момент, мы выживаем после вещей, после которых мы не должны были выживать. После тяжелых травм мозга, после тяжелых травм позвоночника. Ситуация, когда нас должны были красиво одеть один раз, а потом закопать, сменяется тем, что нам надо как-то одеваться каждый день. По мере того, как улучшается медицина, процент людей с инвалидностью растет. На Западе сейчас это понимают лучше, поэтому делать что-нибудь для 10% рынка, даже для маленького сегмента 10%, неплохая практическая идея. В России это ужасная тема. Ужасная тема, потому что эти вещи не хотят брать байеры обычных магазинов, не хотят брать байеры интернет-магазинов, не хотят, и дальше идет тема про мужество рынка, не хотят открывать специализированные магазины, а если открывают, то называют это магазинами медицинской одежды, стараются туда же запихнуть всякие, медицинские приборы и приспособления. Есть мужество рынка, которое совершенно необходимо, например, для того, чтобы в большом торговом центре открыть хороший дизайнерский магазин одежды для людей с инвалидностью, а не очередной магазин в духе Медэкспо. Нужно мужество для того, чтобы байеры больших интернет-магазинов начали вносить эти вещи в в обычный каталог. И я хочу сказать, что когда я говорю мужество, не то, чтобы я не понимала, что этим людям достанется на орехи. Не то, чтобы я не понимала, что модель в коляске портит общую красивую картинку рядом, с
состоящими с выставленными вперед бедрами, моделями, которые демонстрируют остальную одежду. Не то, чтобы не нужно было мужества для того, чтобы рискнуть открыть целый такой магазин в торговом центре. Но постепенно у меня есть впечатление, что рынок тоже, поскольку я старый марксист, рынок, во-первых, поймет, что это выгодно, а во-вторых, наберется этого мужества, особенно если мы продолжим об этом часто говорить. Есть отдельная тема про мужество прессы. Я вот человек, который занимается коммуникациями без границ. Есть очень хорошие истории, есть очень плохие. Очень хорошая история – это когда пресса говорит нам: да, конечно, давайте, когда пресса публикует съемки, когда пресса публикует интервью. И я могу честно сказать, вот как пиарщик, это окупается, это приносит трафик, это человеческие истории, у них, безусловно, есть, к ним, безусловно, есть интерес. Есть плохие сюжеты, когда нам говорят: мы бы были рады, и мы вам очень сочувствуем, но нас снимут рекламу, если рядом будет, например, съемка с моделями в колясках. То есть рекламу с соседнего разворота рекламодатель снимет. Мы это понимаем, не то чтобы мы все не видели эту ситуацию, когда работаем с прессой. Но та пресса, которая берет на себя делать эти публикации, это требует сейчас определенного мужества, определенной логики, определенных тяжелых иногда переговоров и с рекламодателями, и с финансовым отделом, который сопротивляется, естественно. Но такие люди находятся. И есть мужество общества, и про это говорить тяжелее всего, потому что это кажется ужасно очевидной, прозрачной вещью. Да, люди должны хорошо относиться к инвалидам, но на самом деле... Вот смотрите, простой пример про мужество общества. Для того, чтобы везде были пандусы, эти деньги идут из наших налогов. Это элементарное прагматическое мужество сказать себе, что ради 10% населения большая часть, я не говорю про Россию, я не знаю, куда идут наши налоги, и не хочу, наверное, знать. Но предположим, что мы говорим про какую-нибудь нормальную страну с прозрачным налогообложением. Да, ради 10% населения мы огромную часть своих налогов будем давать. Это определенное мужество, это определенный уровень развития общества. Мне кажется, что это важно. Есть мужество гораздо более высокого уровня. Есть мужество отдать ребенка в инклюзивный детский сад. У меня нет детей, я не имею права об этом рассуждать. Но когда мне рассказывают истории о том, как отказываются отдавать детей в инклюзивный детский сад, или как родительский комитет в школе голосует против того, чтобы в школе были дети-инвалиды, больше всего меня в этих рассказах поражает полное отсутствие объяснения, почему. Это такая вот тот самый животный страх находиться рядом с болезнью, и когда тебе пересказывают аргументацию, ты чувствуешь, что говорящий сам плавает, не может объяснить, что он имеет против ребенка в инвалидной коляске. Что-то. Его пугает что-то. Самая частая формулировка: зачем мой ребенок должен видеть эти ужасы? Так как-то хочется сказать, все, как пел Кортни, все понятно, но что конкретно? Ну, да. И мы можем говорить, что человек, который так рассуждает, глуп, человек, который так рассуждает, неправ, не цивилизован, не то, не сё. Но было бы нечестно говорить, что мы его не понимаем. Интуитивно всем хочется, чтобы вокруг его ребенка летали единороги и какали бабочками. Это совершенно понятно. И требуется определенное мужество, чтобы сказать себе: а давайте я преодолею в себе эту потребность. Дети, кстати, никаких проблем не испытывают. Ну, то есть вообще никаких, совсем. Есть исследования, и есть те, кто работает с этим в России, например, Евгений Бунимович, который преподаватель и депутат Московской Думы, и прекрасный поэт. Вот он работает с этими темами. У детей нет возражений, только у родителей. Иными словами, на это действительно нужно много сил, прям много сил. Вот сейчас мы делаем проект, связанный с фотографией, где стилисты на протяжении, наверное, 20 часов занимались тем, что готовили к съемкам паралимпийцев, моделей, вот людей с инвалидностью, и выходили с трясущимися руками. Правда, страшно тонировать культу, страшно прикасаться, страшно сделать больно, непонятно, как спросить. Вот девочка-стилист говорит: а я не знаю, я могу ему сказать: согните, пожалуйста, колено. Я не знаю, может он согнуть колено. И это одна из проблем. Ты не знаешь, что это тело может, что нет. Ты боишься с ним взаимодействовать, потому что оно не такое, как ты. Но ведь они накрасили, все справились. Никто не отрицает, что для того, чтобы работать с этими темами, нужны яйца. Но приятно видеть, что люди эти яйца где-то в себе находят. И у нас есть партнеры, у нас есть коллеги, у нас пресса, которая нас поддерживает. И есть вы, которые пришли слушать про эту тяжелую и не очень приятную тему.
за что я вам отдельно благодарна, потому что это большая поддержка для нас.